программа «Донбасс Реалии» в студии «Радио Свобода» в Киеве. Алексей Мацука, приветствую вас. ЦИК Украины постановил, что местные выборы не будут проводиться в более чем 120 населенных пунктах на востоке страны. Эти населенные пункты находятся слишком близко к местам боевых действий. Не рекомендуют проводить выборы Центральной избирательной комиссии представители Станично-Луганской военно-гражданской администрации. Основной аргумент – делать это небезопасно. Кроме того, трансляция в районе сепаратистских и российских каналов и полное отсутствие украинского телевидения не содействует проведению честной избирательной кампании. Как отреагировали жители станицы на то, что их уже в третий раз могут лишить права выбора, расскажет Виктория Ковалева. Дом Людмилы Васильевны в станице Луганской посекло осколками. В условиях войны пенсионерке приходится жить больше года. Хоть и страшно, но бросить родной дом женщина не смогла. Раньше гордилась своей страной. Теперь в ней разочаровалась. Сколько я себя помню, я всегда приезжаю в Трусковец, а мне говорят, вот приехала наша шляхетна паня Людмила, я подряд несколько раз возвращаюсь обратно, заезжаю в Москву, а мне говорили, Люда, ну спой нам украинские песни. Всегда я шла, я считала, я на высоте себя, а сейчас я разочаровалась, что вот так у нас получилось. Мне кажется, что мы глупые. Разве так можно было, что мы стали стрелять брат в брата? После начала военного конфликта на Донбассе жители станицы Луганской лишили права выбирать. В выборах президента и Верховной Рады они уже не участвовали. К избирательной кампании в местные советы здесь тоже не готовятся. К большому сожалению, ни в одном населенном пункте района дать какие-то гарантии безопасности при проведении выборов нельзя, потому что у нас не только прилетали периодические снаряды, но и заходят диверсионно-разведывательные группы, которые периодически взрывают те же фугасы. Вот, к сожалению, большому вот, проводить выборы в таких условиях невозможно. В нынешних условиях жить без местных советов станет легче, считает глава местной военно-гражданской администрации Юрий Золкин. Ведь когда район постоянно обстреливается незаконными бандформированиями, нужно принимать взвешенные решения молниеносно. В условиях проведения антитеррористической операции от депутатов местных советов невозможно требовать даже элементарного их присутствия на сессии. На сегодняшний день некоторые советы де-факто прекратили свое существование. Часть председателей советов покинули свои рабочие места по тем или иным причинам. Часть советов не чувствует ответственности за происходящее в районе. Вот поэтому управляемость, конечно, при создании весково-цивильных администраций, она будет на порядок выше. Тем, что их в который раз лишают права голоса, местные жители возмущены. Людмила Васильевна и ее односельчане думают, что за год боевых действий чиновники давно должны были разработать механизм голосования для людей, проживающих в прифронтовых районах. Мы, украинцы, можем в земле хорошо работать, вот. а шевелить мазами нет. Мы же здесь живем возле фронта, ничего страшного. Поэтому мнение народа обязательно надо узнать. Как мы будем тогда, допустим, слушать свое правительство, или как оно может знать наше мнение, если мы не будем высказывать его? Конечно, стоит. Чтобы все, как сказать, чтобы стабилизировалось, чтобы мир был Однако с тем, что в районе нужны выборы, согласны далеко не все. Нина со станицы Луганской предполагает, что большое скопление людей может привести к провокациям. Если выборы все же решат здесь проводить, женщина на них не пойдет. Да нет, потому что опасно стреляют. Ни в коем случае. Еще одна большая проблема отсутствие в районе украинского радио и телевидения. В условиях постоянной агитации российских и сепаратистских каналов делать объективный выбор невозможно, считает Юрий Зулкин. Для того, чтобы люди определились с выбором, надо, во-первых, дать режим тишины, чтобы люди пожили в спокойной, нормальной обстановке, во-первых. Во-вторых, надо дать им сравнить, что такое есть Украина и власть Украины на конкретных территориях, и что такое есть власть боевиков или тех ну, людей, которые захватили территорию, и как они распоряжаются судьбами людей, управляют этой территорией и так далее. Вот, дать возможность им сравнить и, наконец, дать возможность полноценно э, получать информацию. Станут или нет выбирать местные советы в Станице Луганской на сегодняшний день точно никто не знает. Механизма, как жить району без них, пока тоже нет. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс Реалии, Радио Свобода. Согласно постановлению, выборы не будут проводиться в частности в Дебальцево, Авдеевке, Артемовске, Марьинке, Константиновке, Докучаевске и в ряде других населенных пунктах. Первоначально в этом списке присутствовали и Мариуполь с Лисичанском, однако в окончательный перечень они не вошли. По какой системе пройдет волеизъявление на Донбассе, что будет с выборами в оккупированных районах и как объяснить жителям некоторых городов, что у них выборов не будет? Ответы на эти и другие вопросы ищем сегодня в программе Донбасс Реали с политическим экспертом, представителем общественной организации Валентином Красноперовым. Добрый день, Валентин. Доброго день. В каких городах Донецкой области выборы все-таки отменили. нелогічно, логічна, ні де все-таки можна було б їх провести, ісходять з той логіки, яку ми увидели в постановленні, ну подивіться, там є як мінімум п'ять таких великих міст, які знаходяться практично в в відстані від лінії зіткнення, в яких в частині з яких вибори дозволили, а в частині в яких вибори перенесли. До прикладу, якщо ми визвізьмемось Лісічан, Свіверодонецьк, Маріуполь, в цих містах вибори дозволили. Якщо ми візьмемо Костянтинівку Артемівськ, в цих містах вибори не дозволили. І що цікаво, до прикладу, якщо ми навіть кажемо там про які. какие-то аргументы с приводу того, что там там неможливо політична конкуренція або ще щось, то в Маріуполі такий цікавий. Спеціально вчора сидів на, на сайті центральної оборочої комісії, особливо в результатах позачергових виборів 2014 року. Так Артемівську, до прикладу, той же самий позиційний блок взяв 36%. А в Маріуполі ж в двох округах від 50 до 65. Ось, тому якщо говорити там про політичну якусь доцільність, то ну на жаль, в нашому дискусії в суспільстві вона дуже часто використовується. Ось, але якщо брати. То чисто технічно, то видно, що це рішення центральної комісії а також подання, яке зробила Військово цивільна адміністрація, обласна видно на, на підставах, які надавали їм службу безпеки, воно не є зовсім уніфікованим. От, тому що знову таки, от, наприклад, в Маріуполі відбувалися обстріли Вартемської обстріли. Сучаствують в цілому критерії. Немає, по знаєте, от, ну, як, мені здається, немає. Ну, вони не були висловлені просто от, от, небезпечно. Знаєш, ну, кажу, ну в Вартемівському Маріуполі дуже схожа ситуація. Практично ну, в, в один в один. Там відбувалися взимку обстріл, там відбувалися там обстріли, в Маріуполі відбувалися, в Артемівську взимку відбувалися. Ось обстрілювали України міста. Так само, відстань до навіть більше того, якщо Маріуполь десь відстань до вільних зіткнення від 20 до 25 км, то в Артемьевске це 30 километров. До... Существуют некоторые такие сторонники теории заговора о том, что якобы много местного населения в Константиновке, которое пророссийское, просепаратистское, и сейчас, если дать право голоса этим людям, ну, фактически объявить выборы, то чуть ли не ДНР придет к власти. Насколько можно таким теориям и гипотезам доверять? Нет, ну, на самом ДНР, э, смотрите, э, те парады сепаратизма, которые мы видели весной 2014 року, ведь в основном, из-за того, что Ці вся низова гілка влади і разом з місцевим самоврядуванням і силовою вертикалю влади була повністю під руках тих, хто хотів розкрутюрчувати ситуацію. Ось на сьогодні вже служба безпеки України, збройні сили України є під контролем повністю української влади. Тому вони не можуть без цієї ланки там об'явити про якихось там сепаратизм. Насправді так, в Константинівці ситуація трошки гірше ніж в Артемівську, але вона не гірше ніж в Маріуполі. Ось тому, тому в сенсі електорального поля тому говорити про навіть вибори, якщо там. Виграє більшість, отримає е, сили, які сьогодні е, хочуть за будь-яких умов впровадження мінських домовленостей, як вони кажуть. Так то е, це не означає, що там буде відбуватися сепаратив. Знову таки. Ну як там місцеве самоврядування е, може проголосити до того ж, зараз е, дес, ну, правда децентралізація на сьогодні до сімнадцятого року не зачіпить з приводу, приводу то, перфектів, але знову таки без силової вертикалі неможливо проголошення там якогось ДНР ЛНР в Костянтинівці. Тож кажу, там стоїть наші війська іностранного вміша. Да, да, так само так. Ми Закрыт, так... Несмотря на предложение Луганской военно-гражданской администрации, выборы в городе Рубежное не отменили. С нами на связи Денис Денищенко, советник главы военно-гражданской администрации. Денис, как вы прокомментируете решение Центральной избирательной комиссии? Здравствуйте. Ну, мне вам тяжело прокомментировать решение избирательной комиссии, потому что я не знаю, почему они приняли такое решение. Вот. В данной ситуации как бы, я... Поддерживаю, в принципе, ну, человека, который вы говорил передо мной, и поддерживаю позицию президента, что, в принципе, мы должны провести выборы там, где нет угрозы и опасности для жизни. Вот, потому что, в принципе, ситуация действительно не такая, как была. Года, но, но ведь 5 ,5 по сути-то у нас угроза для жизни есть сегодня на территории всей Восточной Украины, по большому-то счету. И э, какие критерии, например, вы, представитель власти, какие критерии вы закладывали для того, чтобы давать рекомендации не проводить выборы? Мы как раз с Валентином обсуждали эту тему. Существовали ли критерии? Например, точно и понятно, да, есть военно-гражданская администрация в том или ином городе, выборы не проводим. Или ее нет, тогда выборы проводим. Или какие-то другие критерии? Смотрите, ну, скажем так, у меня по этому вопросу, в принципе, была чуть-чуть отдельная точка зрения, как бы, по выборам. У Георгия Борисовича, как бы, была своя точка зрения, он рекомендовал выборы не проводить везде. Вот. Я говорил о том, что, ну, например, в тех районах, там, где, которые вообще не были захвачены, это наши там сельские районы 9, и в которых, ну, как бы, в принципе, не было серьезных сепаратических никаких выступлений, там это Кременской, Слатовский, Балакуракинский, Старобельский район. Там мы выборы в любом случае должны проводить. Дальше, введение лица не подрывает отмену выборов, как на самом деле. Поэтому смотрите, у нас ЛЦА введено и в Литичанске, и в Рубеж. просто еще не назначены руководители. Вот. Но так как выборы будут, то, соответственно, когда ну, выборы пройдут и будут избраны законно избранные органы местного самоуправления, лица как бы, ну, должны будут прозерны. Вот. Поэтому по поводу того, как вы говорите, закладывалось, как бы, ну, есть определенная оперативная информация о наших силовых органов, да, которые вы давали свои консультации по этому поводу. В любом случае, у нас сейчас выборы отменены в трех районах, которые находятся у нас на первой линии, там, где у нас введены войсково-цивильные администрации еще зимы. Вот, это Попаснянский район, это Новоайдарский район, это Луганский район. Там в любом случае надо проводить выборы, потому что их постоянно, каждый день... Не И это угроза терактов на избирательных участках, это понятно. Да, там даже нет угроза терактов, там угроза ну, того, что просто это в зоне 30 километров поражения артиллерии, как бы, поэтому там и терактов делать не надо, они захотят застрелить как бы, из Рада, захотят застрелить там со 102 мм гаубиц, поэтому там просто прямо угроза жизни, потому что, кто бы что ни говорил, я сейчас в парламентских выборах, понимаете, когда к нам приезжали люди с Золотого и Попасного, они там тоже хотели проводить выборы, а их бомбили в день выборов, понимаете, вот именно стреляли и в районе участков, разрывали снаряды. Поэтому у по этим трем районам решение вообще однозначно это правильно. Для того чтобы выборы прошли нормально, должна нормально начать работать силовые структуры. Как бы. вот. я спасибо, Денис. Предыдущем... Спасибо, да, Денис. О том, насколько опасно или безопасно или безопасно проводить выборы в ряде городов Донецкой и Луганской областей, журналисты «Донбасс реалии спросили на местах. Давайте посмотрим. Мы ебачни нас правде до проведения завершенному выгляде Адміністративно-територіальні реформи дві 2017 році в жовтні правильно було б провести місцеві вибори а до цього потрібно було б, на мій погляд, поводити по Донецькій області військово-цивільну адміністрацію. Наша власть э, в центральная не уверена в том, что здесь победят патриоты. И они решили вместо того, чтобы ну, помочь патриотам реально э, привести новых людей в местной власти в том же Мариуполе. Они решили просто: ну, раз они не могут победить, значит проще отменить. Когда мы проводили выборы президента, когда это было страшно, мы проводили сегодня, когда у нас относительно нормально, относительно спокойно, у нас есть все шансы и все основания для того, чтобы в городе проводить выборы. Мало того, выборы нужно проводить, нужно менять старую систему власти, иначе в городе ничего не поменяется, как и в стране. В общем-то, по имеющимся данным, есть подозрение, что выборы у нас проводиться не будут. На сегодняшний день мы готовы к проведению выборов. Город работает, город живет, даже то количество населения, которое осталось, они необходимы в своих представителях, в местном самоуправлении, особенно, наверное, именно в военный период. Таким образом, есть несколько гипотез, которые говорят, одна сторона говорит о том, что выборы не проводят, потому что боятся политических оппонентов из оппозиционного блока или каких-то других партий, другие утверждают, что невыгодно приводить к власти патриотов, как они себя называют, третьи говорят о том, что есть угроза действительно обстрелов и так далее. Валентин, если суммировать все, что происходит сегодня, на линии фронта в серой зоне и рядом с серой Нет. зоной в зоне антитеррористической операции, связанным с волеизъявлением людей, с демократической процедурой. Как можно это все охарактеризовать? Учитуває в тому числі ваш бекграунд, що ви самі з Донецька і знаєте. Ситуацію. Ну подивіться, якщо говорити про рішення, яке на сьогодні відбулося, крім Костянтинівки Артемівська, ті райони, які десь 10-15 км від кордону дійсно відбуваються е постійні обстріли, то дуже логічно було рішення. Наприклад, є приклад місто Дзержинськ, то там дійсно вибори проводити було б ну не дуже неправильно. Ось але е чим далі, тим дійсно е треба сьогодні розуміти. Дивіться, якщо влада не проводить вибори, десь вона має щось дати. Е о, окрім цих виборів, до прикладу, вона каже про те, що ми два роки вводимо ручне керування, бо військово цивільна адміністрація це ручне керування. Ми за два роки ефективно відбудовуємо дороги, інфраструктуру, ми показуємо дійсно, що українська влада вміє, може насправді. Ну, да, назвати. Да, я, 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 я ще кажу, що е, у випадку, якщо вона забирає у людей право голосу і не дає, і не робить, а скоріш так і буде, що ефективної влади, ми не побачимо, вона бере повністю всі на себе негативи, вона збирає себе повністю негативи. Які немає іншого суб'єкту політичного, який може забрати негатив від поганого урядування. Ось і тим самим вона дискредитує українську владу там на місці, розумієте? Тому вибори, проводити вибори завжди потрібно. Особливо центральній владі, дивіться, на сьогодні, які умови. Військова цивільна адміністрація обласна повністю керує ситуацію в області зверху. А, на місцях проводяться вибори, де нарешті з'являються у нас в Донецькій області різні фракції. От нарешті у нас є умови, при яких і да, політична да, боротьба. Да, вона... Це перший етап політичної боротьби. Якщо ми раніше бачили один, взагалі не бачили, бо доповна монополія, то зараз ми другий рівень другий рівень цієї боротьби, коли з'являються фракції. да, дійсно в більшості міськрах є міськрад. Є можливість, що владу отримує опозиційний блок або ще хтось на на фоні тих колишніх кланових структур, але вже з'являються фракції. Що каже про те, що в 2017 році вже є можливість прийти на, на третю ступінь політичної боротьби, коли вже виграють фракції іншого погляду, не кланового, місцевого виграють і роблять більшість. більше. поэтому считается, що именно батьківщина в Донецька області Тається, щоб вибори провели везде, тому що вони уверены в тому, що получать п'ять по... процентів Да, да це да, логічно, тому що ну ти не можеш од от, чому от я кажу про перший, другий, третій крок. Ти не можеш з першого кроку на третій перестрибнути. От як каже влада, ми в сімнадцятому році утримуємо повний плюралізм політичний. Ну якщо ти не, не якщо там ніколи фракції не сформовувалося, то ну ти, ти без цього етапу не зможеш. А у нас якраз ситуація позитивна. Ми вибори робимо лише на два роки. Тобто владу, наприклад, бере в ну, ті ж самі дружківці, так знову виграє наприклад, Гнатенко. чи через наш край виграє чи від опозиційний блок за це це мені да, да, да менішне мер, це не має значення, але він два роки показує свою нездатність в той час, коли вже фракції будуть і батьківщини там, і до прикладу самопоміщі батькове. І вони почне і вони, да. вони почнуть ретрослювати ці політично, що наприклад, Гнатенко не працює, і піднімуть свої відсотки. Ще питання, як вони спрацюють. Але якщо будуть працювати, є що в 17-му це... році вони вже візьмуть владу На телефонной связи со студией Радио Свобода Фридон Веку, заместитель коменданта города Красногоровка. Это практически город Донецк, не так далеко, несколько километров. Фридон, какая сейчас ситуация в вашем населенном пункте? Я бы сказал так. Люди, те, которые на сегодняшний день находятся буквально на передовой линии боевых действий и подвергаются ежесуточно, несколько раз э, обстрелам артиллерии и крупнокалиберных э, орудий. Они думают больше о том, чтобы как-то выжить, сохранить то, что они там нажили и как бы прекратил собой. А то, что выборы будут или не будут, их сейчас меньше всего интересует. Но тем не менее есть там те силы, которые все-таки смотрят на ту сторону и считают, что все-таки рано или поздно придут там пророссийские. Лидеры, которые э, будут дальше править у нас на Донбассе, группировка а ДНР он... не так давно распространила заявление, в которое преподносится как приказ или постановление решение их народного совета, в котором говорится о том, что Маринка. Красногоровка, Старая Игнатьевка, Широкие Пески и другие населенные пункты, которые сейчас контролируются Украиной и украинским правительством, что там якобы пройдут выборы ДНР. Вы как-то отслеживаете ситуацию? Может быть, действительно, действительно, вот в вашем узле сейчас Маринка, Красногоровка, где-то готовят какие-то подпольные горкомы ДНР, вот такие мероприятия по проведению выборов. Мы слежим эти моменты, и это маловероятно. Почему? Потому что все-таки наши спецслужбы и вооруженные силы, которые находятся на местах, они тоже просто не дремлют и не спят и смотрят за всем этим. Желание у них, может быть, и есть, но как это реализовать? Я просто себе не представляю, как они это будут делать. Подпольно, где-то кулуарно, знаете, что это будет нереально. Просто написать темную бумагу и выставить, что мы, они провели там какие-то выборы, это может быть, но опять же, знаете, что это нелегитимно. А для того, чтобы показать это открыто и прозоро, что было, у них ничего не получится. Это однозначно, в любом случае. Фридон, а скажите, что... насколько готовы сегодня на готовые населенные пункты вот в дуге Донецка, Маринка, Красногоровка и там несколько других к проведению вообще выборов? Или это вообще нереально на сегодняшний день? На сегодняшний день это нереально. И правильно делает правительство, что вводят висково цивильную администрацию. А это тем самым, мы на сегодняшний день решаем основные вопросы, которые нужно было решить еще где-то полгода, а то и год назад. Тем самым мы отсекаем от а, влияния на власть и на людей. Это первые депутаты, сепаратистские настроенные, которые голосовали за проведение референдума а, 11 мая 2014 года. Это те депутаты, которые помогали сепаратистам и привели до такого состояния наши, наш край. Это те люди, которые а, по сей день еще не привлечены к уголовной ответственности, и еще некоторые находятся у, у власти, и которые все-таки подыгрывают некоторым вариантам и компрометируют украинскую власть. Вот. Тем самым этих людей просто одна отсекает этим вопросом. Спасибо, Фридон, за участие сегодня в программе Дон Вас Реали. Валентин, последний наверное вопрос. Не получится ли так, что территории, где не будут проходить выборы, погрузятся в такую своеобразную диктатуру, при том, что выбор. При тому, що вибори там, ми там не проводимо в целях демократичного прогресу в будущем. Да? Тобто, така ситуация ситуація, то получается. вибори не проводимо, щоб защитить демократію і свободы. Но з іншої сторони, є загроза погруження в своеобразную такую диктаторскую модель. Ну, закон про військово-цину адміністрації справді він має такий монопольний характер. Більше того, якщо брати взагалі концептуально, це по суті природи президента України однієї гілкою влади. Там практично в законі про вказано про контроль парламенту. То якийсь вплив на парламенту на військово цивільної адміністрації, але е, на сьогодні ми можемо тиснути, якщо говорити про демократичність, то тут все залежить від місцевих людей, е, хто суб'єкт, то впроваджує військово цивільні адміністрації. Це якщо в містах це е, голова обласної військово-цивільної адміністрації, якщо в районах і області це президент України. Ну то можна робити пікети, акції інше. Але вірогідність є така, е, що справді демократично ніякого процесу не буде. Але який можливий демократичний прес справді в таких містах, де там Мар'їнка, Бо, або або Красногорівка, там логічно, там постійні вз... і ну, та, і так само, там... при цьому Дзержинський мер зберігає свої позиції. Ну, то, при тому, що ну, к нему є маса на Коли введуть туди військово цивільну адміністрацію, ось, ми подивимося, як там будуть відбуватися І Справа, якщо там справді він залишиться при владі або із заступником, чи щось тоді ми поставимо питання, навіщо ви е обґрунтовуючи введення військово цивільних адміністрацій, тим, що на місцях дуже багато людей, які були пов'язані з сепаратизмом, залишаєте їх на місцях. До речі, буде дуже цікаво, буквально всередині листопада, остаточно вирішені. когда уже повноваження местных рад точно уже закончится в середине листопада, мы тут и побачим. Будем следить да. и в октябре, и в ноябре. Валентин Красноперов сегодня был гостем студии «Радио Свобода» в городе Киеве. Нашим зрителям напомню, что эта программа и все предыдущие программы Донбасс Реалии есть на сайте «Радио Свобода». Адрес у вас сейчас на экране. Также подписывайтесь на наши социальные сети. Сегодня на этом все. До свидания.